Всем привет! Решил начать это видео именно вот с этого места. А нахожусь я на полуострове Средний, между Средним и Рыбачьим. Еду на край земли. Почему решил записать это видео? Оно будет относиться не только к квадроциклам, нашим путешествиям, но и моей основной работе, это камины. А еду я в одно место, называется оно Тундра Хаус, я потом все покажу. И еду туда устанавливать огромный камин красивый. Потом все увидите. И не просто так еду, не просто на машине, но я взял с собой еще квадроцикл, на котором надеюсь прокатиться по Рыбачьему. Все, надеялся, ждал этого момента, все никак не получалось, не собрать было народ. Ну а тут такой случай подвернулся, надо воспользоваться, и, соответственно, я теперь сделаю камин и сразу же стартую. А нахожусь я сейчас в такой беседке, она называется, по-моему, Пьяный ручей. Почему пьяный? Потому что все здесь останавливаются. Это Титовка, вот река, и, видимо, побухивает. Так вот, смотрите, что я нашел здесь. Я нашел свои наклейки. Причем даже 2 штуки. Вот вторая. Тут все АТВ-клубы, все, кто здесь бывает. Всем вам большой привет, кто смотрит. Ну, а я поехал дальше. Оно все выше и выше, дальше и дальше. Вот наша бухта, вот наш ресторан. Приехать на море и не искупаться, ну уж нет. Очень холодное и соленое. Ну что, вот мы и приехали. Вот наш ресторан, в котором будем устанавливать топку. Все приехало упакованное конкретно. Сейчас распаковываем, раскладываем. И на этом день сегодня закончен. Так как мы очень устали, поставим кресло и будем наслаждаться природой, пока хорошая погода. Очень замечательное место, но работать я буду завтра, а сегодня поеду в вечерний променад по красотам полуострова. Очень много экспонатов здесь. Так, это было научное судно до войны. Да. Во время войны его призвали, и оно вот разбилось, и с тех пор здесь. Просто шторм. Да? Вот детали крушения не могу рассказать, этого я не знаю. Но это вот со времен Второй мировой оно здесь. Наша территория. А с той стороны там была уже немецкая. И, собственно, вот здесь проходила оборона. Наши должны были удержать полуостров Рыбачий. Потом шли конвои. И вся оборона базировалась береговая, но на полуострове Рыбачий. Здесь аэродромы были, здесь артиллерия была береговая. И если бы не это, то есть с той стороны мы ждали десант немецкий.
И, соответственно, здесь были укрепления, там были немецкие укрепления. Интересно. Да. Ой, скажут, приехал камин делать. Уже куда-то уехал, бухает где-то. Мне в такие моменты Петра Ивановича не хватает. Он бы разбавил мое одиночество тут. Нам есть с ним о чем поговорить. Да, Петя? Давай, за тебя. И вот первое впечатление о севере. Очень круто здесь. Просто я вот отъехал от базы пару километров до такого места. Уже впечатляет. Весь этот вид, антураж. Посмотрите, какой пейзаж там. Это просто ужас. Ну, завтра нас ждет камин. Послезавтра тоже. Ну, думаю, по вечерам можно будет вот так вот вылазки делать и смотреть достопримечательности местные. Так что буду все записывать. Морская тема, да? Шикарное утро. Хорошая работа. Пойдем поработаем. Самый главный процесс – это подъем трубки. Я все, я почти подпустился на Все. Эй. Все интереснее, интереснее. Поехали. Так.
Смотри, аккуратно с ногтями. Трогаешь, он сразу царапает. Туда здесь. Что, опять? Наоборот, ты видишь их? Так, стоп, сейчас нельзя прыгать. Дотронется сейчас. Сейчас подержи. Я прибегу сейчас. Он не пойдет наверх, пока ты задеваешь в эту Да я сторону. понимаю, я и держу, и там же надо. Все? Все держу. Так. Давай я наверх пойду. Море уже волнуется. Мы тут расстроились совсем. Конструкция наша растет. Осталось немного. Ну что, пока мы работали, лето кончилось. Пришло лето северное. С 25 градусов опустилась где-то до 10. Но если вода была холодная, то какая сейчас она? А сейчас она должна быть теплой. Пойду проверю. Все, лето закончилось. Ну я не могу такой шанс у себя убрать, чтобы не искупаться в море. Холодно, пипец. О, о. И как это едят? Сырым. Гребешок можете прям рукой здесь съесть. А ежа просто ложечку так прям Спасибо. Ох, хорошо же на севере, оказывается. Ежики, гребешки. Очень вкусно. Но погода испортилась. Идет дождь, сильный ветер. И говорят, это не закончится уже никогда. Остаемся жить. Ну что, вот после рабочего дня сижу на веранде, курю кальянчик, пью винишко. Погода испортилась, холодно очень. Ну, это север. Всем хорошего настроения. Второй день работы. И вот что мы наблюдаем. Братец, ты куда летишь? Ты ко мне, что ли? Вот так вот доставляют гостей, я так понял. Ну что, монтаж подошел к концу практически. Дымоход стоит. Пошли наводить порядок в доме. Топить камин. Хозяин приехал. Ну и сейчас будет целое заседание, приемка. Так что смотрим дальше.
что, ребята, работа закончена. И настал тот самый долгожданный час, когда я отправляюсь в путешествие по Среднему. В этот раз объеду вокруг один. Всех предупредил. Так что посмотрим, что там за красоты. Отличное место для стоянки с ночевкой. Конечно, стало. Пробовал чай. Чай? Блядь, охуенно стояли, рыбалка, все, гребешков. Травяной? Так, ладно, парни, давайте, спасибо вам за встречу, за знакомство. Давайте. Давай, Счастливо. смотрите в интернете. Кто автобусы оставил? Так, ну, видимо, была авария какая-то, да? Вот этот грузовичок врезался в автобус, ну и тут они и похоронились. Интересный случай. Даже интересно, как это произошло. Так, ну к этому я не был готов. Что-то мне никто не сказал, что какие-то броды. Будем пробовать. Ну что, будем объезжать по другой речке. Там я не смог пройти, там глубоко. Как же тут красиво.
как же здесь красиво. Очень хотел увидеть это место. Два брата. Очень красиво. Едем дальше. Рыжие камни. Да, здесь народу очень много. Все приезжают на эти достопримечательности. Очень красиво. А вот там находится Норвегия. Не видно, правда, но она там. Полпути пройдено, дошел до рыжих камней, до этих. Здесь, кстати, связь 4G, мегафон ловит шикарно. Там вот Норвегия, говорят, можно к ним подключиться. Типа будьте аккуратны. Вот, место шикарное, красивое. Просто не хочется отсюда уезжать. Уже второй час сижу здесь и любуюсь этой красотой. Едем дальше. Честно, не я его перевернул. Что не локация, то красота. Золотое правило квадроциклиста. Никогда не катайся один. Но я его нарушил, потому что не мог отказать себе в удовольствии увидеть эту красоту. Погода прямо квадроциклетная. Дождь, ветер. Прям вообще такое все мощное. Но я качу, мне тепло, хорошо. Самое главное, красиво. Я аккуратен и, кстати, всех предупредил. На маршруте появляется очень много людей, велосипедисты, пешком кто-то херачит, потом квадроциклисты, так это вообще не говорю, машины куча, то есть всегда кто-то появляется на твоем пути, ну и тут дорожки по дорожкам, едем дальше.
Догоню вас! Догоню вас! Догоню вас! Все катаются по этому бережку. Ну, я прокачусь. Еду тут, еду. И вот похоже на укрепление берега. Там-то Норвегия. Колокольчик. Память погибшим. И мы сейчас это сделаем. Я тоже хочу память погибшим. Даже интересно, что это может в тайге гореть. Никого нету. Маршрут закончен. Я проехал по полуострову Средний. Очень впечатлила меня эта поездка. Сделал я ее ровно за 5,5 часов. 73 километра получилось. Шикарные виды, достопримечательности, военное захоронение. Очень круто. Конечно, с командой было бы подольше. Один я это быстро все сделал. В середине пути пошел дождь, ветер, но самое то для квадроциклиста. Так что сегодня я вот приехал на базу, наш дымоход. Сейчас идем ужинать, готовимся к отправлению домой. Завтра утром уезжаем. Ну а сегодня еще будет у нас банкет, фуршет. Будем сдавать камин, клиент будет его принимать. Посмотрим, что из этого выйдет. Ну а в Тундра-хаусе можно покататься на арендованной технике. А можно и на таком. Ответственный момент. Спички гореть не хотят. К сожалению, нету. Ну вот и подошел к концу наш монтаж. Топочки Астов P4S. Вот в таком большом помещении будущий ресторан. Самая северная точка нашей Российской Федерации. На берегу океана. Так что будете здесь, заходите. Идет приемка с ежиками и устрицами. Вот настал тот момент, когда мы можем открыть бутылочку шампанское. От меня, ну как всегда,
по-гусарски. Я поздравляю Тундерхаус с открытием, можно сказать, ресторана уже на самая крайняя точка Северной России. И давайте откроем с вашей командой эту бутылочку за то, чтобы у вас всегда было здесь весело, здорово, всегда был клиент. Ребят, за вас. При мне топором еще не было. Это прям эксклюзивочка. Все остальное пробочка сложная, я понял. Куда? Кто? Берите кто? Валя, на памятник на камине. На стеночку. Первая затопка. Ну что-то пошло не так. Бабка всему виновна. Не, а вы про нее вспоминали сегодня, извините. Почему меня не пригласили? Вот Знаете, во всех закоптилась, да, сказках внутри? вот это вот. Суета. Она потом встанет, она это сделает, и вдруг завтра будет день. Я боюсь, я даже не хочу этого смотреть. Ну что, вот и подошел к концу монтаж данного камина, топочки Astov P4S на берегу Баренцева моря, можно сказать, океан уже. Сделали вот такой камин в шикарном ресторане, который скоро откроет свои двери и будет радовать посетителей вот этим очагом, ну и, конечно же, кухней. Кухня здесь обалденная. И когда будете проезжать мимо этого ресторана, вы будете его проезжать, потому что все дороги ведут через этот ресторан на Рыбачий. Вот. Будете проезжать, заезжайте обязательно, говорите, что от меня, и вам будет скидка. А еще мы совместили приятное с полезным. Мы сделали камин. Я попутешествовал по Среднему полуострову. Это шикарные виды. Вы сами все увидите. Вот, так что нас ждут новые проекты именно в этом месте. Мы скоро к ним приступим. Так что смотрите. Посидим у камина, посмотрим вдаль, покурим кальян.